Повернусь весною, у шипку пташинкою, старість твою, прийду на світанні в садок із росою, а може доще. Сама тебе я любив і любів Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко не плач, так судилося сяненько, щасло. 妈 знали, что здесь будет выставка. Один день, и поэтому пришли, чтобы увидеть ее. Выставка впечатляет. Реально здесь, сидя в Херсоне, даже представить было тяжело, что происходило там в Киеве. Поэтому ну, от... нас впечатлило однозначно. От некоторых фотографий даже волосы дыбом встают. Что, что конкретно? Ну что конкретно, там, где фотографии в огне, это, это как нереально, как будто это не по-настоящему. все-таки это было на самом деле, это надо принять. Ну, нашлись герои в нашей стране, которые стояли нашу свободу. Поэтому мы рады, что такие люди есть в Украине, хотим на них быть похожими. Мы ими гордимся. Ну, я считаю, что такие вещи делать надо. Вот, потому что многие люди как в шлеме они не знают что происходит да, и делают из этого какие-то выводы из ложной информации. А здесь непосредственно люди были в эпицентре событий вот, и фотографии того как все это собственно говоря происходило. Поэтому я только за я за правду за информацию и можно гордиться теми фотографиями, которые были не побоялись как, как бы быть в разгар всех этих событий вот. Поэтому я позитивно конечно же к этому отношусь. Я вважаю, що так, тому що це все-таки ми вже зрозуміли це стало частиною нашої історії. І я думаю, що люди мають це знати. Дехто був при тих подіях, дехто мав можливість та бажання відвідати Київ, саме той страшний час, дехто не мав можливості, але мав бажання. Я вважаю, що це дуже добре, що люди так згуртувалися і організували таку акцію. Я думаю, що вона просто необхідна, особливо в нашому місті. Вона така дуже сонне, як на мене було раніше. до цих всіх політичних подій. Зараз вона вже так починає просинатися, і люди, ну, вони починають якось свідомо до цього всього ставитись, тому я вважаю, що це дуже добре. Я побачила дуже багато на цих фотографіях, тому що я в Києві не була, і мені було дуже цікаво дивитися, що ж там відбувалося. І мені дуже сподобалися ці картини, тому що вони показують усю дійсність того страшного, що було у Києві, тієї революції, і мені дійсно стало. Боляче дивитися на те, що там відбувалося, і я хочу, щоб цього не було. І тому, ну я вважаю, що дуже добре зробили, що приїхали з цією акцією до нас, тому що ми зараз ближчі е, усі до цього, до війни, якої я сподіваюся не буде. І тому я хочу, щоб люди, як і я, побачили, що відбувалося в Україні, що відбувалося в Києві і ніколи не забували цього, і ну завжди пам'ятали і розповідали своїм дітям. Ну, на самом деле, организатор Руслан, я как бы помощник, и э, я студент операторского факультета, я снимаю свою дипломную работу. А идея пришла спонтанно. Мы собрали работы семерых авторов, мальчики, девочки, кто-то снимал. Ну, мальчики, конечно, снимали войну, пожары, выстрелы, а девочки снимали деток, поцелуи, ну, все хорошее. И получается, что люди поддержали нас, мы бросили клич в Фейсбуке, в социальных сетях сказали, что мы хотим устроить такую акцию. Люди нас поддержали. Кто-то помог, сказал, что денег нет, ребят, есть 12 литров бензина. Спасибо большое. Кто-то 100 гривен, кто-то 100 долларов. Позвонил парень, говорит, у меня есть только 100 гривен, но мы реально понимаем, что для него 100 гривен – это вот реально день жизни его семьи. Позвонила женщина, слышно по голосу пожилая. Говорит, я хочу вам пожертвовать на ваш проект копеечку. Мы говорим, ну, Спасибо большое, но мы как-то не, не, хотел, не хотелось бы брать. Вот, вам, может быть, нужнее. Она говорит, Руслан говорит: деточка, я пожила уже на этом свете, а вам еще тут жить. Вот тебе я одолжу, точнее, я тебе дам 100 долларов, а ты их потрать на свое усмотрение. Я тебе верю, и все у вас будет классно. Все у вас получится. Мы приехали из Кривого Рога, но поедем в Николаев. Да, у нас уже на спидометре третья тысячи километров получается, в целом у нас там по-моему 14 городов или сколько, осталось у нас получается Николаев, Одесса, пригласили сейчас в Кировоград и Киев. Если вы не возражаете, я немножко хотел бы озвучить то, с чем мы столкнулись постфактум. Потому что когда мы выезжали и планировали это сделать исключительно как информационный проект, да, проехаться по городам, показать, как оно было, на сегодняшний день ситуация немножко изменилась. То есть мы своего рода лакмусовая бумажка. К нам приходят и с нами реагируют те люди, которых я лично могу назвать элитой духовного развития сегодняшнего государства. То есть люди максимально честные, энергетически правильно заряженные. То есть они все прекрасно понимают, что произошедшее на Майдане это не события, скажем, революция или что-то. Это гораздо более глобальное событие на уровне развития новой ментальности вообще, скажем так, в формате развития человечества. То есть, когда духовные ценности, когда чисто человеческое начинает доминировать над желудком и тому подобное. То есть, я в восторге вообще от того, что я вижу сейчас на Украине, потому что, грубо говоря, находясь где-нибудь в Киеве, э, испытывать соратника своего рядом плечо к плечу, не так сложно, нас там много. А где-нибудь в Донецке, э, вокруг э, совершенно... Враждебной атмосферы удерживать нормальную человеческую социальную позицию очень тяжело, то есть, это гораздо более сложно, чем делать где-нибудь в продвинутых городах.